Ой, малыш, ты нормально? Да. Все хорошо? Стой, плохо. Дышать не могу. Да, Сань, с тобой все нормально? Твою Стой. Все хорошо. Каким ударом? Господи. Блять, стекло выдело. Лех! Прыгай! Все? Блять. Я хуею с вас, блядь. Вон там еще одна есть. Ебать. Охренеть. $1,5 миллиарда долларов. Вот этих денег у Украины нет, и это фактически главный итог вчерашних переговоров, что никаких финансовых гарантий ни Украине, России и Газпрому не дала. Но, в принципе, это можно было доказать уже накануне, потому что... Ёбнутый, что ли? Дед, блядь. Блядь!
Долбоёбка, блядь, ебанутая, нахуй. Пиздатый, ебаться в рот, блядь. Ну ёб твою мать, блядь. Ебанутый, нахуй, сука. Долбоёб, блядь. Твою мать, куда ты, блядь, едешь? Ёб твою мать, нахуй. Опа. Ну вот хули было так поворачивать-то резко. Шумшок вы пропустите. Ёб твою мать. Эх, мужик, извиняюсь, но кто ж не знал. Тихо, тихо. Нихера себе. Сделал доброе дело, называется. Ай, молодцы. Слышишь? Зеркало сломал. А за что? А кто не прав? Да он справа бык. Это пошел он в жопу.
Да. Папа, я разбила машину. Да. Да. Нет. Я въехала в джип. Я его не видела.